Так, всем привет, ребята. Мы сегодня на пляже, и у нас вот тут есть вот такие камушки. Вот этот камушек, вот этот и вот этот. Я не знаю, что это за камушек. Давайте и сейчас я вам кое-что покажу. Вот. Хотите посмотреть, как это было замедленной съемки? Мама, в замедленной съемке снимать. Нас замедленной съемки. Все. Так, все. Вы посмотрели, как это в замедленной съемке. Сейчас я по вот это передаю. И сейчас интересно. Если я смотрите. И спрыгнуть. Смотрите, как это будет. Сейчас я буду камушки находить. Не трогать.
И сейчас я еще вам кое-что покажу. Это игрушки, которые я взял. Его я взял. Что? Я взял его. Его и его. Сейчас смотрим, как они. О, плохо не скользят. Они плохо скользят очень. Сейчас покажу, как дикий скрыть. Ролик. Так, центр. Вот. Так. Вот это полный, вот это один турбоскретчер и вот это один турбоскретчер. А вот это Blade. Посмотрим, как они будут в обратном запуске. Плохо тоже. В обратном запуске с тонким позвоночником. И еще я взял вот эти и вот этот. Ну что ж, мы вас любим. Всем